Сегодня 22 февраля. О май гад, как он хрустит. И у нас пошел снег опять. Вот, только вот растаял, снова пошел снег. О май гад, то, что я хотела заснять. Как красиво. Вау. Те, которые еще не успели растаять, иногда он на обочинах еще есть вот эти вот глыбы. Ну вот пошел новый снежок. Так красиво. И он так хрустит, что температура плюсовая. Сейчас улица действительно выглядит как сказка. Очень красиво. Нету этого сильного ветра. Ну, есть ветерок, но просто снег падает. Это так кайфово. Этот хрустящий, настолько хрустящий снег. Ах. Завтра все это будет ужасно выглядеть. Я уже показывала из своей прямой трансляции по Манхэттену, как у нас выглядел предыдущий снегопад. И как выглядело во время тоже снегопада того, но там немного другой снег был, там потом дождь шел. А сейчас именно хлопья снега. Вау, так красиво. Кайф. Не знаю, все в восторге, все выходят на улицу. Ну, не все, а кого я только что мимо проходили, потому что стоят, все снимают. Такое ощущение, как будто никто снега не видел, но, не знаю, в Нью-Йорке это как-то не так часто, но все не рады, то, что у нас опять выпал снег. И причем передают не просто снег, это именно снежная буря. Завтра он тоже будет идти. У нас опять закрыли колледжи. Нет, школы закрыли, колледжи перевели на удаленку. Некоторые школы тоже на удаленку перевели. Транспорт не ходит. Кто-то приходил, говорил то, что сейчас запрещено далеко куда-то ехать. То есть, ну, небезопасно, не рекомендуется. Улицы полупустые. Но все равно кайфово. Вау. Просто вау. Я прям иду и кайфую от этого хрустящего звука свежевыпавшего снега. Деревья все покрыты снегом. Так красиво. Иду как в сказке. И на самом деле, ну, не холодно. Конечно, если без перчаток руки держать, руки замерзают. Блин, это так красиво. Сейчас на улице 0 градусов, тает снег будет быстро. Получается как -8. Вот что я хотела показать. Смотрите, как красиво. Деревья покрыли снегом. Просто сказка. И вот такие вот красивые деревья. Ой, снежинка упала. Они мне напоминают мое детство, когда у нас так очень красиво выпал снег в том месте, где я жила. И на утро было чисто голубое небо, мороз. А все деревья были покрыты снегом. Он, конечно, рассыпался потом, ближе к 12 часам, потому что температура поднялась, но это было такое красивое утро. И это, по-моему, утренник еще у меня был, я маленькая была. Ох, это такой был кайф. И сейчас такая же красота. Не знаю, когда идет снег, для меня это просто особое зрелище. Точно так же, как и когда выходит на прогулку дождь. Да, дождь на прогулку выходит. То, что я купила, и мой пакет снегом засыпала наполовину. О май гад.
А за окном у нас полный капздец. Еще говорили, смеялись, не будет снега, плюсовая, куда? Нет. Посмотрите на эту метель. Она еще несколько часов будет идти, не часа 2-3. Уже идет на уменьшение, но, блин. Упала, снега там валом. Тетя пришла с работы, сказала, там снега по колено. Да, сейчас только где-то 9 часов. Ну, сейчас мы пока покушаем. Это, ну, просто надо обязательно сходить пофоткаться. Потому что потом уже конкретные плюсы снега уже, ну, передают, но такого не будет. Поэтому пока такая красота, нужно сходить. Все нормальные люди сидят дома. А я решила выйти. О май гад. Вау. Вау. Смотрите, сколько снега. Ух. Ходить, в принципе, возможно. То есть снега намело неравномерно. Где-то его много, где-то его вообще нет. Чувствую, ближе к концу дня или завтра утром у нас будет гололед. Прям вау. Машина очень смешно выглядит. Смотрите, как пусто. Ни машин, практически ни людей. Вон только несколько машин. До 12 дня вообще сегодня нельзя было ездить. То есть после 12 уже трафик установится. А вчера вечером всем пришло сообщение, что нельзя ездить. Вот автобус, на удивление, ездит. Люди. Машина как была заметена, он так вот и ездит. Люди просто уже сдались. Я, честно, оделась слишком тепло. Я думала, что холодно, но градус на улице всего лишь что -2, ощущается как -16, но оно не ощущается. Или может потому, что я только из дома такая вся распаренная вышла. Вот пока иду, я тут взяла с собой штатив. Думаю, может, что-то сниму. Может, слеплю снеговика, если сил хватит. Кто-то действительно постарался. Даже сделал ему дикий ирокез. Вау, я сейчас смотрю на машины, и они просто выглядят как комочки снега. Блин, сколько снега. У меня сейчас есть идеальная идея слепить огромного снеговика.
Сейчас я веду прямой репортаж с улиц Бруклина. Я нахожусь в данный момент на Уотворде, где-то в районе Первого Брайтона. И как мы видим, очень сильно засыпало снег. Репортер с меня ужасный, блин. Мы продвигаемся в чаще снега. Чаще снега, блин. Что за новая дорога? Это то, что только что упало. Ух ты ж, блин, я сейчас сама чуть не упала. Вот здесь уже проблемно идти, потому что тут сплошной снег. Люди вот тоже, как я, снимают. А мы сейчас заснимем тот самый тренд с пингвином. Так, мой штатив, который почти с ростом свинья. Давайте его в снег. О, вот сколько снега. Короче, я только что снимала в формате ТикТока, и моя мечта сбылась. Я сделала снежного ангела. Снег настолько пушистый, что действительно просто можно вот так плюхнуться и все. И делать, что хочешь. Он настолько глубокий, пушистый, кайф просто. У него просто в жопу стукнуло детство. Она смотрит на меня. А кто все? А почти никого, поэтому можно делать, что захочет. Блин, я уже забыла, как делать снеговика. Настолько большой сделала вот этот низ, что сюда все чайки прилетели. Чего вам надо? У меня нет морковки, которую я с собой принесла. Она настолько большая, что я на нее могу сесть. Торчу часа 2. Вот что у меня пока получается.
Он уже почти ростом с меня, но тут нужно выровнять, потому что он как-то у меня слишком плоским получился внизу и округлым сверху. Сейчас буду доделывать еще, долепливать нижнюю часть, чуть-чуть подработаю верхнюю, и тогда финальную, наверное, еще 2 части, не знаю, хочу высоким его сделать. Так, небольшой апдейт. Тут очень красиво сейчас падает снег. Не знаю, видно, не видно. Но я вот потихоньку увеличиваю своего снеговика. И вот-вот подвигаюсь к тому, чтобы сделать его побольше. Блин, сейчас очень красивый снежок идет. Еще один мини-апдейт. Вот, все больше и больше. Я его увеличиваю в размере. Получается, все эти прохожие, которые там проходят, фоткают сдалека. Потому что это будет один из больших снеговиков в Бруклине. Последний кусочек, и он готов. Я не выдержала и решила взять его мишкой. Вот почти лицо доделала. Это даже выглядит круче, чем просто обычный снеговик. Так, Патчо или Фредди я почти доделала. Остался найти уже парковка не мытая, но мне нужно это доделать. Так. Красная, но наш Михалыч закончил. 10% на телефоне на наш Фредди или же Михалыч готов. Смотрите, какая у него лицо какое. Тут вообще на кошку похож какую-то. На Бэтмена, блин, похож. Если его завтра я найду развалину. Сейчас люди поприходили тоже делать эти снеговики. Сдалека мой Мишка выглядит гигантским. 2 метра роста практически. У меня почти телефон помер, но я хочу принести вторую морковку и вторую руки. Так, купила морковку. Пойдем завершим нашего Мишку. А то у меня будет стрессуха, что я его не доделала. Так и знала, что кто последний. Женщина-снеговика. Мой Мишка стал популярный. Cool, isn't it? No idea. I just found them. Yeah, I made it. I spent 3 hours for this. You made it? Yeah. Oh!
And I went to... I made myself. I get one more carrot. We were wondering what happened to his other arm. Okay, I'm gonna fix it. Yeah, please, let's take your picture with it. Кто-то мне подсказывает, что эти чайки хотят сожрать бедные руки моего мишки и выкалывать ему глаза. Ну что ж, такая участь ждет моего бедного мишку. Мне тоже еще мишку делать. У меня мишка мутант, кто-то его